Ты не управляешь своими мыслями. Они приходят сами, как ветер, из ниоткуда, и исчезают так же. Ты не выбираешь, о чем подумать. Мысль просто появляется, и если ты неосознан, ты ей веришь. Веришь каждый. Сомнению, страху, критике, беспокойству. Ты веришь, что это ты. Но это не ты. Ты не создаешь мысли. Ты их воспринимаешь, слушаешь, принимаешь и растворяешься в них. И если ты веришь каждый, ты становишься заложником шума в голове. Но ты не мысли. Ты тот, кто их замечает. Тот, кто может сказать: «Стоп, это не мое. Это программа. Это голос из прошлого. Это не я». И в этот момент рождается свобода. Мысли продолжают приходить, но ты уже не идешь за ними. Ты выбираешь, куда направить внимание, во что поверить, что впустить, а что отпустить. И тогда мысли больше не управляют тобой, потому что ты проснулся.